Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Нахуй, дайте мне пацан на второй этаж, полезли кто-нибудь со мной. Я там сидеть буду. Не толкайте, прошу. Лида, Что? полезли на второй этаж. Я здесь тупо сидеть буду. Это мой этаж. Осторожно, граната! Бомба. Поставили. Ну и пусть. Ты сейчас... Нормально. Я не сдамся, блядь. Вся наша Да, он сам, да, он сам, да. Защитите стратегические Слышь, это там Саня против нас орает. Раунд Мне как раз видосик надо залить. Тройка. Вон он уже подкатит, ну что? Блин, мне что-то мышка что ли залагала. Он уже с нашей респы, он подкат ходит. Сзади. Съёбы, Лида, съёбы. Ну ты чё? все провалено. Слушай, может, Капец, ебать. может они не поставят, бегают после них и все. Раунд Чего? начался. Их на поставку на время разводить может. Ну типа они ставят, свели и все. А, он справа. Хорошо. Да, Ну да. иди. Всех наших бойцов. Это чистые это. А у него что за ботинки, а? Защитите стратегические объекты. Лида, в мину ставь. Э, Хорош, снял читера. Чё, бил? Тёмный, все сотку накидывает, это точно. О, Резать я Да, сразу да, бежишь, прикинь. За углом тут сидит медик в углу. где-то справа снайпер. Видно сразу медик за красным. Ну, сейчас давайте Мы убьем его. уничтожили Свой щитик врага. тоже есть. Победа за нами. Взорвите один из объектов противника. Раунд начался. Бомба взята. Ну отойди, отойди, Разводить отойди, их, Лёх. что? На гранат на подстол разводить, чтобы было убить. Они все в боевых брониках. Я знаю. Один вылетел. Один да не взрывается. Читер вывел, вы можете подставить. Граната! ему. Ух ты, ебать, как красиво. Над головом. Враг Красиво. Вышибатель. Я думала, он четверых убил. возле одного из объектов. Раунд начался. Бомба взята. Ну что этим ромбиком да ежиком вам такие, эти не жалко даже. Ну вообще пофигу, мне кажется. Да ты Мы чё? вчера с таким же играли, вот на этой же карте. Через воду идет Лёх. Смотри, смотри. Если это Её- он. они- Да, Нет, он тут на углу. Ах, бля. Вся наша команда уничтожена. Заебись. Раунд. Вообще без палева. Хоть слово, чувак. Хоть вообще. Да, плохо, что здесь 80-го нет.